Привет всем, кто смотрит это видео. Я хочу, я хочу напомнить, что были предсказания, что у нас все будет плохо в Украине. Еще 30 лет назад, когда только приняли желтую блокетный флаг, который приняли перевернутым, и не желтую блокетным, как его всегда называли, а блокетно желтым его сделали, нам предсказывали, что будет война, будет разбраться будет плохо. Второе, У нас похоронний гімн України. Похоронний гімн України треба міняти. я вважаю, що строчка, строчка в гімні України «Душі і тіло ми зцілили за нашу свободу і доказали, що ми браття козацького роду. Об этом я и буду снимать и говорить часто в своих видео. Это основное, почему стоит мне высовываться почему я готов больше показывать и рассказывать в разных видео и каждый раз добавлять, что мы им изменить прапор, потому что без этого, блядь, ну, наверное, перемен ну, мы не дочекаемся. Потому что нам обещали, что все будет плохо, все летит в тар тарары. Люди, давайте что-то думать, как бы то сделать. Пишите в комментариях, как вы думаете, у нас есть шанс это поменять. Всех обнял. Слава Украине. Пока.